В манеже четырехлетний гребец висфальской породы Сир Флорет. Его представляет мастер спорта международного класса Синяя Морозкина. Сир Флорет унаследовал от своего отца Спилберга тип и экстерьер, приближенный к идеалу. Он высок и элегантен, демонстрирует легкие пластичные движения. Пиллер показал один из лучших результатов во время тестирования работоспособности в своем Его отец Санни Бой входит в число наиболее успешных сыновей Сандра Хита. Мать Санни Боя – фантастика, полная сестра гран-при жреца Дона Примера. Принесла еще одного жреца уровня гран-при Капучино Флористан I дед Сира Флоретта по матери, легендарный висвальский войсковый жеребец, занимающий верхние строчки в рейтинге лучших мировых производителей. Его потомки славятся своими спортивными достижениями и огромными суммами, заплаченными за них на крупнейших аукционах. Флористан I отец более 70 лицензированных жеребцов среди которых победители чемпионатов мира по выездке среди молодых лошадей Флоренцо I и Фюрс Генрих. В дополнение к своим природным, эластичным и просторным движениям Сир Флорет обладает правильным экстерьером и хорошим характером. Любуйтесь, Сир Флорет и мастер спорта международного класса Синяя Морозкина.